Приготовим капусту болоньезе. Это нереально вкусный ужин для худеющих. И не только. Немного обжариваем одну луковицу и одну морковь. Добавляем фарш из курицы или из индейки. Перемешиваем. Добавляем томаты. Еще раз перемешиваем. Вливаем томатную пасту, ваши любимые специи, соль и перец. Мешаем. И, наконец, добавляем 300 грамм нашинкованной капусты. Накрываем крышкой и оставляем тушиться до готовности. Можете добавить по необходимости воду. Обалденная капуста болоньезе готова. Приятного аппетита!